Врачи надеются, что переливание повысит уровень кислорода в крови Герли и число красных кровяных телец, потому что у нее серьезная анемия. Уверена, если мы сделаем ей операцию после переливания, мы решим проблему. У нас получится, ей хотя бы станет лучше. Думаю, станет. Пока Герли делают переливание крови, доктор Тилин принимает 16-летнего попугая Мерлина и его хозяйку Дженнифер. На той неделе Мерлин поступил к нам с двусторонним воспалением глаз. Я сразу поняла, лучше ему не стало. Секунду. Посмотрите на фото. Видите, глаза закрыты. Если у Мерлина закрыты глаза, значит ему больно. Глаз можно удалить. Это крайняя мера. Энуклеация возможна, но я не хочу, чтобы он умер от анестезии.